Привет, Эльмира. Как дела? В принципе, все гуд. Не крути хорошо. Привет. Рушание. просто сижу, общаюсь с людьми. Я с села Житомирской области, Коростенского района. на извод Дима. Скажи букву Р -р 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 -р. Я картавый. Мне двадцать три. Это девочка, да? Откуда вы раскусили мой секретный секрет? секрет. Всякая может быть это загадка. Двадцать три. Я нервничаю. Мне просто нравится, как вы четко. Это такие хобби. Нашел новую работу, решил полностью в блогерство. Решил полностью блогерство уйти. Не буду шукать больше работу. Прошел канал. Про мою жизнь, абсолютно все, чем я занимаюсь. Это всякие чтения книг, занятия спортом, продажа молока. Какие-то там работа с худобой, с коровами. То есть все подряд. Ольга. Спасибо за поддержку, вам очень приятно. Не, я не работаю, я ушел с работы, решил уйти в блогерство, стать блогером на полную ставку. Кстати, звучит как название фильма какого-то. Блогер на полную ставку. Представляете? Блогер на полную ставку. Класс. Звучит супер. Не безработный хер, а блогер на полную ставку. Да, спасибо, Вадим, за поддержку. Да, помалу прославился. обе Раньше музыкой занимался. Зараз чуть поменьше. Как там коллаба с Холвой? Да не было вроде такой. Ну, счастье, спасибо. Вы мусульмане? Не, не. Я читал Коран, читал Библию, но я вообще атеист. То есть, я це читал, чтобы, скажем так, укорить свои какие-то мнения. И, и мое мнение сформировалось э, благодаря этому, этому чтению, то, якось так, ну, то есть, тяжело сказать, что... Для того, чтобы сформулировать такие свои мнения, надо узнать больше про предмет изучения, скажем так, того... Я узнав больше, и це мой выбор. Я став мусуль... мусульман, оцей став атеистом. Хобби. Та в мене много хобби. Я люблю читать книги всякие по саморазвитию, по психологии. Он... Я колись закалювався, обливався холодною водою даже в минус 15. Хочу начать заново цим займатися. Ты з батьками живешь, да, да. Потом я изучаю английскую мову. Уже почал читать книжку на английской мове. Представляете? Даже такие в моей жизни. Miracle Morning. Чудесное утро. О, Юля, привет. То есть... то просто живу, скажем так. Я люблю бегать, но... Ну, останнє время не бігаю, а беру з собою нагрудник такий і знімаю в прямому ефірі ходжу гуляю по полях. За кордоном бував ні, не разу. Ну, який є, це по початку зверхно ждати не приходиться. Спасибо, Юля. Спасибо. Куплял на LX все щетки. Классные. Мне очень, мне очень нравятся мягкие щетки. Ц... Аленка, привет. Это щетки за палочки. Вот такие вот. Они из вставочками, медными латунными, латунными вставочками. Чифи в радость. Ты из какого села только начал смотреть твои видео? Вишима. визовка я таки село. Ну, навряд вы его знаете. Ну, то есть... Сел настолько много, что тяжело сказать. чтобы вы так не знали, если вы, конечно, не десь из этого района. Люди, так, пришло время перезапустить трансляцию, да, лайки все сделаем. приходите в следующую, никуда не расходитесь, приходите в новую трансляцию.